Метро, идти в свою печать, покупать газету, спускаться обратно. Я потерял бы очень много времени. И, скорее всего, я не стал бы его покупать, а просто бы на это забил. А в этой ситуации я просто в iPad зашел в определенное приложение, прям там в метро купил эту газету за 30 рублей и начал читать. В современном мире надо оцифровывать все медиа. Надо понимать, что уже через 5-10 лет ну, практически не будет газет. И не будет журналов. У каждого человека будет ридер. Он уже достаточно доступен по цене и дальше будет только уменьшаться. И в этих условиях, когда у каждого человека будет ридер, мы должны просто оцифровать весь контент ему в этот ридер, туда его закачать, и чтобы он с этим ознакомливался. Понимаете, нам нужно не только газеты и журналы оцифровывать, которым тоже место в музее, там же, где место железному рублю и бумажной десятке. Всем этим вещам место в музее. Кстати говоря, по этому поводу есть и неплохой слайд. Сейчас этим его найдем только. Это дерево улыбается. А вы знаете почему улыбается? Он улыбается потому, что если вы будете отцифровывать контент и не печатать больше газеты, и не печатать больше журнала, и не печатать больше книги, то вы будете положительно влиять на экологию. Но просто для справки, на то, чтобы напечатать один школьный учебник, нужно 10-20 килограммов дерева, древесины. Вот поэтому дерево улыбается. Кстати говоря, об учебниках, в современном мире, когда мы говорим о том, что мы цифровая держава, и хотим идти к цифровому будущему, дикостью смотрится, что детей заставляют таскать в школу по 7-8 учебников в ранце за спиной. Но это не просто несовременно, это на самом деле еще и насилие над детьми. Да, возможно, лет 20 назад это было необходимо. Но сегодня есть такие устройства. Все, что нужно, это дать каждому школьнику ридер. Закачать в него все учебники на ближайший год и всю справочную литературу. После этого он сможет знакомливаться с ней. Через это же устройство он будет писать лекции, через это же устройство он будет получать оценки. В этом же устройстве будет зашита геолокация, которая будет сообщать его родителям, а пришел ли он сегодня в школу, или его не было сегодня в школе, или он прогулял. И помимо всего прочего, что мы дадим очень удобный инструмент школьникам и их учителям, мы уберем один из самых криминальных рынков – рынок продажи учебников. Этот рынок никому не нужен. Он насквозь коррумпирован и он тратит древесину. И это безумно, что в 21 веке ученик носит в, школе, в школу учебники, тетрадки и линейки. В этом устройстве есть все. И это экономия для страны. Многие скажут, что это проблема, потому что мы покупаем ридеры, и это дорого. Но на самом деле уже через 5 лет сумма покупок ридеров будет окуплена теми издержками, которые мы сэкономим на этих учебниках. Но и не только в учебниках дело, друзья. Мы должны оцифровать свое культурное наследие. Потому что сейчас а, оно недостаточно скопировано. Любая катастрофа маломайская может уничтожить целый пласт культурного наследия вашей страны. К сожалению, вот это недавно произошло в Японии. И вы за этим ничего не сможете делать. Культурное наследие нужно оцифровать. Во-первых, для того, чтобы сделать много копий его и не иметь опасности его потери. А во-вторых, оцифровать для того, чтобы люди с ним начали больше знакомиться. Ну, поймите, что не выдерживает 12-томный сборник Пушкина на моей пыльной полке никакой конкуренции с набором стихов в iPad. Удобно структурированные стихи в iPad я действительно буду читать. Я буду где-то ехать и буду их читать, но книгу Пушкина я не возьму с собой практически никогда. Заметьте, что все меньше людей читает, возможно, потому что это неудобный формат. В современном мире, когда мы живем такими темпами, что читаем только заголовки газет, но не читаем их текст, Людям неудобно с собой носить книги и читать большие тексты. Все это надо по поставлять в электронном контенте максимально удобно и коротко. Другая проблема, что мы с вами входим в эпоху цифровой гонки между странами. Мы должны, как я уже сказал, рождать профессии, которые будут тянуть нашу страну вперед. Мы должны растить программистов, дизайнеров, системных администраторов, контент-менеджеров, блогеров, те люди, которые смогут чувствовать себя в интернете, как рыба в воде. Смогут генерировать в нем такой контент, который будет поглощаться Западом. Поймите, что вы сейчас поглощаете контент, навязанный вам Западом и Европой. Вы смотрите голливудские фильмы. Вы смотрите шоу, сделанные по западным аналогам. Даже на Ютубе самые популярные ролики не российские. И проблема только в том, что русских людей никто не учил делать цифровой контент. И сделать революцию в киноиндустрии едва ли возможно. Сделать революцию в телевидении, это очень сложно. Телевидение теряет ежегодно только в столице половину своей аудитории. Поэтому мы должны понимать, что будущее сегодня за Ютубом. Если каждый из вас научится делать видеоблоги, научится делать их настолько качественно, чтобы их смотрели на Западе, он не только начнет зарабатывать деньги на этом, но и сделает имидж страны в мире чуть лучше. Большая проблема нашей страны – это испорченный имидж. Возможно, это наследие железного занавеса. Возможно, дело в чем-то другом, но о а нас до сих пор думают, как о стране медведей, снега, водки, матрешек и балалаек. Нет, конечно, мы предпринимаем какие-то усилия, чтобы это исправить. У нас есть определенные СМИ, которые вещают исключительно на Запад и пытаются исправить имидж нашей страны. Но, будем честны, они с этим не очень справляются. Гораздо лучше с этим справилось бы тысячи хипстеров, которым дали бы айфона. И эти хипстеры бы хотели и фотографировали в Инстаграм улыбающихся людей на улицах Москвы. Красивое здание, какие-то достижения, хорошие мероприятия. И тогда у людей из США, из Японии, из Китая, из Англии, которые смотрели бы их ленты на Инстаграме, создавалось бы положительное впечатление о стране. Тысячи хипстеров с айфонами способны изменить имя страны гораздо лучше, чем какие-то отдельные телеканалы, вещающие на Запад. Есть и, ну, конечно, вот об этом не принято говорить, но мы должны это понимать с вами. Это действительно очень простая тема, но мы с вами входим в тот период, когда цифровая культурная революция в стране просто неизбежна. Ибо если она не произойдет сейчас, то у страны не будет ни единой возможности в будущем оказывать конкуренцию другим странам в мире. В этом мире все уходит в интернет. Скоро там будут экономические потоки основные. Все информационные потоки уже давно там. Это вопрос 10 лет. Неважно, хочет этого кто-нибудь, не хочет. Возможно, современная генерация управляющих людей говорит нам о том, что email, сынок, окей, email надо хорошо, но я возьму письмо и пошлю его лошадью в Якутск. Потому что я не очень ну, умею разбираться с своим email, и ну, это все не очень для меня. Но и эти люди через 10 лет окажутся в неизбежной ситуации того, что мир будет цифровым. И в цифровом мире, друзья, решают и побеждают не те люди, что в обычном. Не те, кому за 50. В цифровом мире, друзья, решают те, кому 20 и 30 лет. Цукербергу не 50. Джобсу, когда он сделал революцию в компьютерной индустрии, не 50 было. И Павлу Дурову не 50. Эти люди молодые. Те, кто способны повести за собой Россию сейчас, это молодые люди. Старшее поколение неплохое, оно очень много сделало и очень хорошее, но в силу определенных причин оно не способно перестроиться таким образом, чтобы в новом мире оказывать конкуренцию другим странам. А конкуренцию оказывать придется. Уже сейчас Facebook и Twitter по численности больше большинства стран. Они уступают разве что Индии, Бразилии, Китаю, а все остальные превосходят. А не исключено, что через 20 лет в интернете будут создаваться не только самые крупные эффективные компании, а, например, кстати говоря, Apple в два раза по капитализации превосходит Газпром. То есть это у нас Газпром, кажется, а Apple это два Газпрома. Так вот, возможно, лет через 10 в интернете будут создаваться даже государства и религии. И если мы с вами к этому моменту не станем профессионалами в этой области, то мы просто эту войну проиграем. А страны может просто физически в цифровом варианте не стать. Потому что если мы с вами не начнем расти это поколение, то его не вырастет никто другой. За вас это никто не сделает. Если это будет не наше поколение, то старше им уже стать не может. Поэтому если вы не станете работать в этом направлении, вот, к сожалению, я надеюсь, что здесь сегодня соберется больше людей, потому что многие люди, как они вот выходят и говорят, что они хотят перемен. Но вот можно было прийти сюда и начать работать, а не просто говорить. И где эти люди? Если мы с вами не начнем понимать, что мир становится цифровым, то мы просто проиграем. И не будет больше заводов АвтоВАЗ. Не будет больше... Мы не сможем победить Мерседес, Тойоту. И нам всегда навязывают модель жизни старшего поколения. В советских времен нам говорят, что молодежи везде дорога. Но на самом деле молодому поколению всегда навязывается модель старшего родился, учился, окончил институт, женился, Ford Focus кредит умер. И мы, то поколение, которое за счет интернета не будет больше жить так, оно будет жить иначе. Нам с вами решать как? Лучше, хуже? Мне сложно ответить. Но оно точно будет жить иначе. И старшее поколение должно позволить нам жить иначе. Думать иначе, действовать иначе. И если мы с вами это не начнем делать, друзья, то эта цифровая гонка будет проиграна лично вами. Я хочу, чтобы вы это понимали. Вдумайтесь, интернет сейчас формирует вам фактическое бессмертие. Кто-то может умереть, но вся его жизнь остается в хронологической последовательности, описанной в Твиттере. Фотоальбом всей его жизни лежит в Инстаграме. Большой видеофильм о нем, состоящий из маленьких роликов, лежит на Ютубе. Это фактическое бессмертие. С интернетом придется считаться всем, это просто неизбежность. И интернет дает вам возможность стать быстро популярным. В интернете э, путь к популярности гораздо короче, чем в офлайне. У каждого есть шанс стать популярным, и не только на 15 минут. Все, что для этого нужно, это сделать несколько простых шагов. Друзья, надо просто становиться современными. Я могу даже общать конкретнее. Заведите твиттер, заполовьте там э, каких-то людей популярных и новостные ленты получайте информацию по-настоящему оперативно. Заведите Инстаграм, начните формировать положительный образ своей страны в мире. Добавляйте людей, они будут говорить вас ответ, и вы будете поставлять контент очень большому количеству людей через Инстаграм. Выберите себе диджитал профессию, вот профессию нового мира. Не старого, не ямщик, а программист, системный инженер. И начинайте по этой профессии читать литературу в интернете. Настройте новостную ленту. Читайте ее каждое утро. Получайте информацию о том, что вам интересно. Изучите английский язык. Потому что 70% контента в мировом интернете на английском языке. Начните слушать лекции на TED.com. Это сайт, где есть самые интересные образовательные лекции. Скачивайте образовательные подкасты с iTunes. Становитесь лучше каждый день. Используйте современные инструменты, а не старомодные. Gmail, а не mail. Twitter, а не ВКонтакт. Google Chrome, а не Internet Explorer. Перечислять можно долго. Будьте современными. И самое главное, что то, что я сказал в самом начале, у нас нет учебника, как сделать страну лучше за счет цифровой эпохи. Потому что мы первые, кто это делает. Никто этого за нас не делал. И никто за нас это не сделает. Поэтому мы с вами должны взять все это в руки и начать менять страну в цифровом мире. И последнее, что я хочу вам сказать, друзья. Давайте вот сейчас сделаем вместе, ну хоть что-то. Вот мы собрались, мы пообщались, мы показали ролик. Я рассказал вам то, что хотел вам рассказать. И давайте попробуем сделать что-то вместе. А, ведь у многих из вас есть какие-то девайсы, айфоны, андроиды или айпады. Возьмите их, давайте сейчас напишем в твиттер что-нибудь с хэштегом цифровая партия. Кстати говоря, я даже вам покажу, как он пишется. Это вот только инстаграм может влиять на мир. Видите, будут чебурашки везде. А это вот э, старшее поколение, вот газета. А вот... А вот... Э, а вот э, как бы... Keynote. Это... Друзья, в общем, возьмите свои девайсы, и я сейчас тоже возьму, и давайте напишем что-нибудь из того, что вам стало интересно в этой лекции. Какую-нибудь мысль, которая вам больше всего понравилась. Напишите с хэштегом «Цифровая партия», вызовите свою публику к обсуждению. Давайте доносить до людей то, что мы с вами обсудили. Если мы не начнем это доносить, мы не сможем победить. Напишите с хэштегом «Цифровая партия» что-нибудь, что вам наибольшим образом понравилась эта лекция. Или просто напишите, что была интересная лекция, или неинтересная лекция, или напишите, что вам не понравилось. Но напишите что-нибудь. Начните что-нибудь делать прямо сейчас. В принципе, это все, что я хотел сказать вам, друзья. Мы с вами можем сделать цифровое будущее только вместе. Спасибо вам. А, и не расходитесь. Сейчас выступит Алексей Филонов и расскажет вам очень интересные футуристические вещи. Возможно, даже более интересные, чем рассказывал вам я. Еще раз спасибо вам, друзья. Человек не может представить того, чего не может быть. Мы свидетели и участники не просто начала новой исторической эпохи, но новой ступени эволюции человека. В разумном цивилизованном состоянии с нами этого не происходило никогда. Все, что представлялось нам фантастическим завтра на глазах, становится невероятным сегодня. Будущее началось. О том, каким оно будет, этот фильм. На расстоянии вытянутой руки. Разумное пространство. Нас ждет жизнь онлайн. Каждую секунду, каждый человек, каждый предмет в одной сети, образующий глобальное разумное пространство гигантскую социальную сеть, биометрические паспорта, ID сначала внешние, потом встроенные в тело. Они же кошелек, счет в банке, права, страховка и пущий терминал.